Мы думаем постоянно, да, мысли есть в голове у каждого из нас, и даже когда мы стараемся не думать, мы все равно думаем. И очень важно этот поток мыслей осознать, да, и понять все-таки, какие мысли доминируют у нас. Каждый из нас имеет так званые стереотипные мысли. Это те мысли, которые возникают постоянно. И очень часто они являются да, теми мыслями, которые портят наше настроение. Это те мысли, которые заставляют нас почему-то в эмоциональном фоне почувствовать себя некомфортно. Можно сравнить это, как, вот, допустим, мы заходим в кафе да, и слышим музыку. Мы можем не вслушиваться в текст песни, мы можем не слышать слова, но мы слышим музыку, и она дает определенную атмосферу. Точно так же и наши мысли. Они задают определенную атмосферу нашей жизни. Да? Они могут задавать радостную атмосферу, и мы будем как бы, чувствовать себя счастливыми, мы будем чувствовать себя довольными, если у нас доминируют такие мысли. Точно так же мы можем чувствовать себя очень подавленными, если Большая часть мыслей со знаком минус. Что же нужно делать? Прежде всего, мысли нужно идентифицировать, да? нам нужно разобраться и их найти. Потому что те мысли, которые портят наше настроение, они являются автоматичными. То есть это не желание наше подумать о чем-то. Мы к ним абсолютно не критичны, они возникают как бы сами по себе. Поэтому так важно попробовать понять, о чем я только что подумал? Да, что только что мелькнуло у меня в голове? Это нужно осознать в тот момент, когда у вас вдруг резко, неоправданно, непонятно почему, упало настроение. Помогает в этом случае дневник, да, когда мы стараемся записывать свои мысли. Почему? Потому что мы можем найти стереотипность. Мы видим, что все мысли, они, допустим, связаны с отношением к себе. Да, у одного человека. Или это отношение может быть к окружающим. То есть так проще работать. Да? И когда мы эти мысли выписываем, мы становимся к ним критичными. Мы уже выходим на абсолютно другой уровень, мы можем с ними начинать работать. Мы можем начинать их оценивать с точки зрения рациональности и нерациональности. Мы можем их оценивать с точки зрения пользы или вреда. И это первые шаги к тому, чтобы справиться со своими негативными мыслями и подарить себе ясный ум и хорошее настроение.